Привет всем! Сегодня я буду вашим фитнес-инструктором. Я хотела вам показать пару упражнений. Первое упражнение на сегодня, которое нам поможет живот убрать. И без это будет просто идеально. Это называется Big Mac. Я не знаю, почему он так называется, но в карьере. Позу Руки на талию. Ноги на ширине плеч. Начинаем. Нагинаемся. Не опуская колени. Нагинаемся, нагинаемся, нагинаемся. То есть вперед, бок, бок, назад, вперед, бок, бок, назад, Следующее упражнение. Второе. Для того, чтобы исчезли боли в голове, мы должны взять пять Сесть. Водите руки за голову. И начинаем. Голову и туловище. То есть туловище и голову наклоняем. Туловище голову наклоняем, поднимаем. Туловище голову наклоняем, поднимаемся. Сначала туловище вот так вот, потом голову, потом поднимаемся. Это вам помогает, и вам не больно, и головоснабжение, и всех проблем с Третье упражнение. Тоже себя. Берем руки на талию. И ногу подняла, ногу подняла, ногу подняла, ногу подняла. Насколько можешь, насколько поднимай. Левую, правую. Так, это забыл спину прямо. Левую, правую, левую, правую, левую, правую, левую, правую. Левую, правую. Вы не думаете, что это легко, это не помогает. Попробуйте. Здесь прямо держаться руки за талию. И еще и вот так вот. И ровно поднимать ноги. Левую, правую. Левую, правую. Прямо все, можете выжигать. Это жизнь такой. Идет очень сильно, естественно, в жировой клетке живота. Следующее упражнение. руки. Так. Тоже можно сидя, можно стоять. Ру руки ровно. Одну руку. Так. Вторую руку. Так. сейчас вы поняли, да? Замедленное. пятое или шестое упражнение. У нас такое. Ложимся. Ноги прямо. И начинаем. И раз, и два. И раз, и два. И раз, и два. И раз, и два. Двое упражнение, по походу, у нас идет вот такое. Смотрите на мои ноги. Я подача. Раз. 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 Так. Так. Ноги рассменили, ноги скреще. Ноги раскрыли, ноги с Восьмое упражнение. Шейки у вас получается помогает. Дальше упражнение на Москве глаз. Это по-низу, по-верху, по-низу, верху Если у вас сейчас при этом упражнение э, кружится голова, это хорошо, потому что у вас справится зрение. И также вот вверх, влево, вправо, вниз. Вверх, влево, вправо, вниз. Вверх, влево, вправо, вниз. И десятое упражнение у нас самое легкое.

10 раз. Вот так вот. 10 раз. Вот так вот. Все, моя фитнес инструкция закончена. Делайте упражнения, будьте здоровы. С вами была Алина. Подписывайтесь на мой канал, если хотите еще получить эти занятия с другими новыми упражнениями. Подписывайтесь ко мне на канал и пишите в комментариях. Все, всем, пока, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и добавляйте меня просмотры и комментарии. Всем пока.